Проводим такие мероприятия по спасению, вот, когда происходит землетрясение или там, например, человеческий фактор, например, пожар и так далее. Ну, получаем звонок туда на службу, дежурную службу, оттуда моментально выезжаем и по указанию нашего руководства мы сами поступали в первую очередь спасению людей. А вот конкретно вот это учебные такие практические занятия, это для вас какую помощь оказывает? Ну, для нас помощь это в первую очередь это же учение, потому что чем больше таких учений, тем больше мы знаем, тем больше у нас с каждым годом все лучше и лучше получается. Результат конкретно дает. По замыслу тренировки бригада горэлектросети обесточивает линии электропередач высокого напряжения, предоставляя свободу действий для спасателей. Электромонтеры демонстрируют нам, как должно осуществляться соблюдением правил техники безопасности обесточивания с целью исключения поражения током как спасателей, так и эвакуируемых пострадавших. Горэлектросеть в течение года из-за штормового ветра, дождей постоянно проводит работы в режиме ЧС. Не случайно по замыслу тренировки предусмотрены показательные действия аварийной бригады Горгаза. Как показывает практика, при чрезвычайных ситуациях природного или техногенного характера происходит повреждение магистральной газовой трубы с последующей угрозой вспышки газа, что представляет реальную угрозу населению. На данном этапе мы хотим представить действия работников управления при отравлении химически опасными веществами и эвакуации пострадавших. В связи с тем, что на территории города располагается химически опасный объект ОАО «Горводоканал», где хранится до 7 тонн жидкого хлора, такие тренировки являются актуальными. По замыслу тренировки в зоне химического заражения имеются пострадавшие. Старший командой спасения входит на объект в зоне химического заражения в противогазе, защитном комбинезоне с курткой и перчатками. Проводит разведку территории и поиск пострадавших на объекте. Поиск, вывод и вынос пораженных осуществляется спасательной командой в защитных костюмах. Обнаружив пораженного, надевают на него противогаз и немедленно выносят на носилках из помещения на пункт сбора, где пораженным оказывается первая медицинская помощь, а затем на санитарном транспорте эвакуируют их в лечебные учреждения. Спасательная команда проходит дегазацию защитной одежды. Дегазация в местах аварии производится соответствующими растворами или водой. Далее на объекте проводится локализация аварии. Сейчас мы представляем на обозрение вам действия пожарного расчета пожарной части номер 11 по локализации тушения очага пожара в здании общежития и эвакуацию заблокированных пожаром людей. Пожарный расчет в установленное время четко и слаженно производит боевое развертывание, проводит разведку и приступает к тушению пожара. Пожарная часть номер 11 имеет богатый опыт, накопленный на тушениях пожаров. В этой службе постоянно на базе ПЧ-11 проводятся занятия и практические тренировки для доведения до автоматизма всех действий пожарных. В соответствии с замыслом проведения показательных тренировок приступаем к следующим этапам. Это действия спасателей в различных чрезвычайных ситуациях. В поисково-спасательной службе приходится ежесуточно выезжать на все происшествия и пожары не только в городе, но и в соседние районы. Выполнять самые различные виды спасательных работ – это спасение людей и имущества при чрезвычайных ситуациях, пожарах, застрявших в снежных заносах, вызволение жильцов из заблокированных квартир, спасение животных и многое другое. Далее спасатели покажут вам не менее важный эпизод – это эвакуация пострадавших из здания через оконные проемы. Здесь демонстрируются все виды спасения с использованием спецлестниц, горно-спасательного оборудования, для которой нужна специальная альпинистская подготовка, что требует много усилий и подготовки. В основном все спасатели имеют допуск и классность на проведение таких спасательных работ и считается в числе лучших в ГО МЧС РФ по Республике Дагестан. Они участвуют в соревнованиях, выезжают в командировки в горные районы для оказания помощи пострадавшим и имеют немалый накопительный опыт, который передают молодым спасателям. Как видите, спасатели хорошо справляются с поставленной задачей, проводят спасение людей, оказывают первую медицинскую помощь, эвакуируют тяжело пострадавших в медицинский пункт. Следующий эпизод, который продемонстрируют спасатели, это разбор завалов и извлечение из-под завалов пострадавших в результате чрезвычайной ситуации. По правилам, когда в результате ЧС природного или техногенного характера происходит разрушение зданий, построек и так далее, образуются завалы, и спасатели должны проводить полный разбор завалов с целью обнаружения, извлечения и оказания первой помощи медицинской пострадавшим, что нам и показывают спасатели. Автовышка эвакуирует пострадавших с 5-го этажа общежития. По замыслу тренировки на 5-м этаже общежития оказались заблокированы студенты данного колледжа. Так как после произошедшего землетрясения проходы на этаже заблокированы, старшие команды спасения дают команду о спасении пострадавших спецавтомобилем путем эвакуации через оконные проемы 5-го этажа.
По сценарию и замыслу показательных тренировок для оказания неотложной медицинской помощи развернут временный медицинский пункт в виде брезентовой палатки. Согласно сценарию, по завершению всех этапов командно-штабных учений все задействованные представители выстраиваются на смотр. Руководитель учения дает оценку действиям служб экстренного реагирования и благодарит за участие в командно-штабных учениях. Учения прошли удовлетворительно, все службы действовали нормально. За исключением некоторых, помарок, которые мы записали, и в следующем постараемся на следующих учениях, чтобы эти недочеты и недостатки чтобы не повторились. Всем большое спасибо, всем участникам. Такие мероприятия надо проводить почаще, чтобы все знали, чтобы умели, не паниковать в случае чрезвычайной ситуации, а умели хотя бы каждый себя спасти. Вот такая была поставленная задача. Очень хорошо поработали нештатное аварийно-спасательное формирование колледжа. Они грамотно, видно сразу, что они обучены, грамотно оказывали медицинскую помощь, действовали нормально, собрано, не разбегались в разные стороны, как в некоторых местах было. В целом все выполнили нормально. Хочу сказать, что сегодняшнее мероприятие – это экзамен на зрелость того, что мы учили на занятиях по ОБЖ. Хочу отметить, что студенты очень усердствовали, с пониманием отнесли к проводимым учениям. И эта контрольная проверка показала, что они испытания выдержали.